сторонние ассоциации. Это сказочки. Давай мы абсолютно трахнем меня. Трахни теперь мой мозг, чтобы все завершилось удачно. Ты должен быть. А, вот оно. Вот он путь к счастью. Перед любым важным делом ты должен меня трахнуть. Это же тоже известный факт. Ебануйся. Мир замкнут. Понимаешь? Мир замкнут. Стереотипы, да, это не просто так стереотипы. Потому что это правда, ебать. Стереотипы — это правда. Верьте стереотипам, блядь. Чтобы все удачно получилось, я люблю жесткость. Я знаю, что ты любишь жесткость. Не притворяйся, что ты мягкий, сердечный. Давай сюда, блядь. Нахуй. Нахуй. Души, души меня, блядь. Держи меня крепко, блядь. Трахай меня жестко. Души крепко. Лапа дерзко, трахай жестко. Вот так. И тогда у тебя все будет хорошо в жизни. Понимаешь? Вот тогда у тебя будет все хорошо. Ебу тебе мозг, блядь. Ебу тебе мозг. А когда я ебу тебе мозг, это хорошо. Тебе нравится, когда я ебу тебе мозг. Ты внимательно меня слушаешь, когда я ебу тебе мозг. Ищу любую хуйню. И ты веришь во все. Без оглядки. Ты веришь во все. Чтобы щелчком появляются деньги. Ты веришь во все. Чтобы щелчком появляется Лексус. Ты веришь во все. Чтобы щелчком появляется все в твоей жизни. Только один стереотип. Ты должен меня слушать. Я гениально так, что обоссался. Где моя грудь? Ты хочешь, чтобы у меня была большая грудь? Не пизди мне, что тебе нравится моя грудь. Не пизди мне. Это запиздилось уже. Я знаю, что ты мне пиздишь. Я знаю, что ты мне пиздишь. Я вижу тебя. До сих пор охуеваю над своей ебанутостью. Я до сих пор охуеваю над своей ебанутостью. По-моему, моей ебанутости нету грани. Моей ебанутости нету грани. Знаешь почему? Потому что моя ебанутость построена на тебе. А у тебя нет нихуя предела, блядь. У тебя, сука, нету гребаного предела. Я заебалась уже. Я же ебанулась, я, короче, устала этот процесс делать. Потому что этот процесс бесконечный, нам, блядь. Даже здесь начала и конца нету. У Бога хоть есть начало и конец, блядь. А здесь даже этого нету, нахуй. Понимаешь? Процессы ебануться. Нету конца. У выхода нету конца, понимаешь? У выхода нет выхода. Блять. Еще одна хуйня.
еще одного.